Поем. Поем. Вот сначала людей надо допустить. Вот люди пришли в философии своими. И во-первых, я хочу всех поблагодарить. Я очень рад, что мы все собрали. Здесь люди очень открыты для новых идей, для новых. И мы должны, вы должны нам помочь, чтобы вот эти люди смогли реально взять настоящую власть. Я уже понял, да, я приехал в Одессу, еще ничего не успел сделать, как Михаил сказал, уже должен. Придется отдавать. Я считаю, что Одесса имеет очень хороший потенциал. Сегодня имеет хорошую достопримечательность, я бы сказал, как я только что я был на телевидении областное я сказал, что одесситы, их не калории, возможности, интеллект, возможности детской области, умноженные на опыт, интеллект и энергию Михаила Саакашвили, это номер один рейтинг рейтинге региона Украины, не тот. В таком формате, знаете, децентрализация вещь отличная, я абсолютно за, но я просто не понимаю, как обсуждать ее в присутствии вот некоторых людей, руководство Госсовета, которое просто является формозом и форм. И, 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 извините, но мы на полтаном просто будем представлять своих знакомств и нормальных людей.